Схожу, я домик посмотрю. Барбарис настоящий, прикиньте. Красивые были земляничка, и кролики, травки. Очень красиво. Ну хорошо. Я тебе показала, где ты вернулся. Да зачем? Это же везде можно увидеть. Вон там сколько под снегом травы разной. Ладно, еще раз заходим туда. Ого, ничего себе, как это интересно. А вдруг там кто-нибудь живет? Кофта чья-то. Ну, летом тут стопудово кто-нибудь ночует. Угу. Ну. Окно с кучей бутылок еще никто не разбил даже. Похоже на бомжи. Дай сюда. Там бросить. Ну чё, дать тебе пакет? Ну конечно, такая горка дикая. Пакет Вообще улетит, либо с это. Вон, да. Конечно, тут кроме плюшек ни о чем нельзя. Ой, возьми пакет лучше, сына. Зачем пакет? Прикольно, я бы на ногах тоже сейчас скатился. Ну-ка, интересно, что получится из этого. Давай, а если что, бери. Конечно, бери. Да.
А что, я думаешь, так его держу? Ой, зря ты за меня не взялся. А я что-то слабо. Ну давай. Ой, спасибо. Только смысла в этом не было. Ой. Вот в чем, зачем нужны скользкие ботинки. Ага. Ну иди, а мне уже неохота. Вон какие там эти домищи. Чем больше наружу, Молчать. А мы на